Парнями стояли, только что рассуждали, курили высоких технологий. Скоро там нас жидкие роботы заменят, там разрабатывают все такое. Встали, поговорили, Серега говорит: хорошо, отлично все. Теперь пойдем чистить голубиное дерьмо. Ну да, у нас задача стоит такая здесь. Все это очистить. Главное, голубей-то нету. Засрали все. И улетели, сволочи. Да.